ЧПУ в квартире? Ты что, с ума сошел? Вася пишет, гаража нет, живу в квартире, хочу ЧПУ. Как думаете, жена не бросит после этого? Ну, Вася, попробуем тебе помочь. Начать можно с компактного. Настольный фрезер или лазер легко поместится в угол кухни. Но есть нюансы, с которыми придется разобраться. Во-первых, шум. Он есть. Но лазеры практически бесшумны, а фрезеры как дрель на средней громкости. Проблема с дымом и пылью решается вытяжкой и фильтрами. Можно сделать даже самому. А электричество домашний станок потребляет практически как чайник. И подойдет обычная розетка. Ну и последняя проблема – жена. Нужно показать, что это не грязь и шум, а потенциальный заработок.